очень большая благодарность новому изданию за его любовь, ласку, большую заботу ко мне и к моим пальчикам, ко всем действиям, которые я проживу в результате игры. И большое спасибо за то счастье, которое я ощутила, когда училась у сказки вместе с дельфиненком. И сказка становилась в чувствах все ближе и ближе. И ты уже начинаешь чувствовать и понимать, как это учиться у сказки.